7 гривен за кубометр – это цены на воду в городе Вишневом Киевской области. Тарифы без всяких экономических обоснований местные власти поднимали несколько раз. Получив квитанции с новыми расценками, люди решились выйти на улицы. А двое пенсионеров прямо под стенами мэрии устроили бессрочную голодовку. Репортаж Руслана Ермолюка. Этот дедушка временно променял теплую квартиру в многоэтажке на холодную палатку под мэрией. Владимир Евтухиневич ничего не ест, пьет только воду, да и то маленькими глотками. В городе Вишневом вода нынче роскошь. Повысили цены необоснованно, и мы видим, что они и дальше будет повышать. А я, допустим, я уже не способен платить такую цену. А если люди, которые еще меньше получают пенсии, чем я. Мэр Анатолий Гошко собрал своих депутатов и поднял цены на воду для населения с 5 до 7 гривен за кубометр. Николай Васильевич в прошлом работал председателем киева святошинской райгосадминистрации и знает, где и почем чиновники покупают для нужд города воду. Отримуют воду дешевую Деснянскую, с места Киева, где-то приблизно на кошту, и так, как два 2,50, но чуть дороже. Вони підтискають на все місто Вишневе і е, прораховують і продають населенню як е, артезіанську по ціні боржомів, бо ви ж можете зрозуміти, що 2,50 і 7,50, як пропонується. Це необґрунтована ціна, і плюс ще людей трошки дурять, що це вода артезіанська. Вот так здесь принимают решение. За закрытой дверью сессия горсовета проходит в кабинете Анатолия Гошка. Лояльных депутатов приглашают по телефону, непокорных игнорируют или прогоняют. у роботі сесії і сьогоднішнього і сьогодні, і насупереч сьогодні, законодавству депутати, які кормляться з рук мерії, прийняли рішення про те, щоб до кінця цієї каденції всі засідання сесії були закриті. Це пряме порушення закону про місцеве самоврядування. Мэр за три дня так и не вышел к людям и не объяснил, почему вода почти по цене золота. Независимую депутатскую комиссию водоканал даже на порог не пустил. Вот первое за 72 часа появление Анатолия Гошка перед своими избирателями. Перед тем, как закрыться в автомобиле, он заявляет, тарифы на воду в вишневом приемлемые. Там у нас самые низкие тарифы в Киевской области. Да вашу видно? да еще вы так Самые низкие тарифы. Одни из самых низких тарифов. Разъяренные люди окружают автомобиль и не выпускают со стоянки, требуют проведения открытой сессии горсовета и пересмотрения тарифов на воду. Никакой, не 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 вот Пока не никому... позачерговую сессию он подписал? А вин не хочет. Денег на то, чтобы удержать коммунальные тарифы на прежнем уровне в Вишневом нет. А мэр мечтает о новом дворце градоначальника. Мэр с депутатами, которые его подстрекают, проголосовали на этом месте. Будівництво строительство, мэрии, 52 миллиона. Против Анатолия Гошка уже возбуждали уголовное дело в 2005 м за растрату бюджетных средств. Теперь на взятки попался первый заместитель мэра Вишневого Владимир Стужук. Вот видео с его задержанием. В чемодане многомиллионная взятка за долгосрочную аренду 10 гектаров земли в частной фирме. Это очередной резонансный злочин. Э, Злочини затримані на гарячому при первой першої половини хабаря в размере близько 2-500 миллионов. Люди негодуют, ведь денег, которые присвоил за мэра, хватило бы на оплату и воды, и газа. К тому же тарифы в Вишневом остались бы прежними. А пока горожане готовятся к новым акциям протеста. На кону будущее маленького городка и его жителей. Руслан Ермолюк, Игорь Антонюк. Подробности телеканал Интер.